Каждый четвертый человек храпит во время сна, независимо от возраста и пола. Долгое время храп считался признаком богатырского здоровья, и лишь в 70-х годах прошлого столетия люди определили его как заболевание. Храп возникает в результате вибрации мягкого неба. Если он бывает редко, то не стоит на нем особо заострять свое внимание. Гораздо серьезнее вопрос, когда храп сопровождает сон постоянно. Тут уже стоит бить тревогу. Ведь храп – это не только громкий звук, который мешает спать домочадцам, но и серьезная угроза здоровью. К примеру, люди, которые храпят, нередко страдают апноэ – периодическими остановками дыхания. Они могут длиться до 10 секунд и более. При синдроме обструктивного апноэ во сне мышцы расслабляются так, что вызывают полное смыкание дыхательных путей. Это заболевание может привести к инсульту, инфаркту, сахарному диабету и даже к летальному исходу. По словам специалистов, в многопрофильной клинике апноэ в первую очередь возникает из-за проблем с зубами. Во время жизни человека, его посещения стоматологов, нарушается количество, качество зубов. Качество лечения не восстанавливает высоту окклюзии. Когда высота прикуса изменяется у человека, чаще всего она занижается. Что происходит у нас в полости рта? Объем ротовой полости уменьшается, и место для расположения языка в ротовой полости становится с каждым разом все меньше и меньше. И спинка языка начинает уходить в каудальное направление, это назад. Так как языку становится тесно, язык начинает сдавливать мягкое небо, и нарушение дыхания происходит медленно, но изо дня в день оно все ухудшается и ухудшается. Отсюда появляется как раз ночное апноэ. Для того, чтобы решить проблему ночного апноэ, необходимо устранить саму причину его появления, то есть восстановить высоту и количество зубного ряда. Для этого следует пройти диагностику височного нижнечелюстного сустава, ведь различные нарушения зубов ведут к его изменениям. В многопрофильной клинике диагностику проводят с помощью аппарата, который определяет работу этого сустава. Прибор позволяет увидеть строение сустава в движении. Человек такой совершенный, что, зная параметры сустава, мы можем определять параметры наших зубных рядов. И мы благодаря этим данным можем с очень высокой точностью восстановить наши зубные ряды по форме, по размеру. Еще одной немаловажной причиной храпа являются лор-патологии. Среди них заложенность верхних дыхательных путей, полипы в полости носа, увеличенные миндалины. Здесь видно растянутый маленький язычок, немножечко растянуты мышцы глотки. Когда человек ложится горизонтально, это служит причиной храпа, потому что мышцы спадают, закрывают просвет, и создается вибрация мягкого неба. Тем самым человек храпит. Для лечения храпа в многопрофильной поликлинике применяют уволопалатум-фарингопластику, то есть надрезание мягких тканей глотки и прижигание мягкого неба. Последнее отоларинголог проводит радиоволновым способом. Преимущество этого способа – это быстрое заживление тканей и их очень хорошая подтяжка мягкого неба, то есть мышц мягкого неба. Операция делается как под местным, так и под общим наркозом. Операция безболезненная, длится она около 30 минут. Как видим, в многопрофильной клинике к проблеме храпа подходит комплексно, ведь причин для возникновения этого заболевания немало. Поэтому не откладывайте визит к врачу, и тогда вы, а также окружающие вас люди будут спать спокойно. Многопрофильная поликлиника нового поколения Medical Forte. Различные виды анализов в короткие сроки, экспертное оборудование, высококвалифицированные врачи. Medical Forte. Клиника будущего, доступная уже сегодня. Телефон 46 15 15.